Як я сам приїхав! Я приїхав! Я привез тебе, я клянусь. Де? Я не забув. Любі наші хлопці, вас вітають дівчата з Куп'янська. Дякуємо вам за наш мирний сон. Нам без вас дуже погано. Повертайтесь швидше. Телефонуйте нам за номерами. Далее идут номера Юлия и Валя. Бережите Ладно, не придерживается там, ну, 6 выпадков. Не так, как за сутки, там, 60 <клес> обстрелов. 6, бог с ним. Мы не отвечаем, приказ не отвечать, не отвечаем. Хорошо. Меня другое волнует. Никогда их режим тишины не заканчивался. Мы и кали потом. Сейчас понимаем, что идет наращивание, особенно на луганском направлении. Из конвоя, знаем, 60 машин зашло именно на ту сторону Луганска, которая 15 километров отсюда. А это понимаем, что вооружение, если не вооружение, то боеприпасы, и припасы как правило тяжелая артиллерия вот и личный состав там, может быть перегруппировка наращивание того же личного состава техники вот и, как правило и каем потом вот чем заканчивался всегда этот режим тишины если бы перестали вообще стрелять мы конечно за мирное разрешение этой проблемы затянувшись сейчас зима Голод, голод касается, как коснется, как сепаратистов, кто воюет на той стороне, так и, к сожалению, мирного населения, которые там поддержали, не поддержали, согласны, не согласны с отделением, как бы они не были настроены, но ну, там и дети, наверное, да, все. Вот. Если, ну, еще недавно я думал, что нужно там, негайно наступать, там, идти, там, вперед куда-то, то сейчас надо подождать или голод или холод или там не все благополучно между банк формированиями особенно там казаки там чеченцы там не знаю кто еще там воюет вот. я думаю что или замерзнут или с голоду помирают или перестреляют друг друга вот просто постоять, постоять, посмотреть на эту картину, быть в готовности отразить, конечно, их не нападение, потому что хотят они расширить и Луганскую, и Донецкую, ну и ее пределах. А мы стоим 15 км от Луганска, это что будет за республика? Кастрированная, что ли? Территория Украины досталась нам от отцов, дедов, прадедов, еще там казаков какие-то отвоевали вот эту территорию. Это вот называется украинская земля, какая бы она ни была, и не нам ее разбазарить. это школа да, это местная. Ну, Пищевая кабинка на. Где можно ну, туда, наверное, с той стороны. Где можно покупаться по есть, Вроде Интересно, вчера женщине руку обжухи и вам обожгли. Обожгли только все. Горячая. Ну, плов. Приготовленный, классно.

Ну, тут у нас, конечно, столовая пока. А вот это вот знаменитый флаг Панамы. Предоставленный любезно посольством Республики Панама в Украине. В ответ на шуточные республики ЛНР ДНР мы создали свою панамскую. Ну что так же смешно, как их республики. Да, Будет кухня. У меня дрова, видите, уже хлопцы. Я ничего не говорю, я знаю, что приду, у меня будут заготовленные дрова. Что он будет на готово? Мы обрали там растворительный бензин, чтобы запаливать эти солярка. Залили солярочкой полили, чуть-чуть Все сушится видишь. Наша главная задачка увидеть в Тут летом стояла колонна украинской армии, и она была разбита градами с территории Луганска. Вот. Ну, то есть очень много техники тут было с... сожжено наше. И после этого блокпост назвали Сталинградом. Гоблин, иди mm? Ну иди, не стесняйся. Что ты девочку не Негодяй. <реш> Твої улюблене яблочко. От не дій не хочеш. На, їж. <реш> Твої ж любиме яблучко. Вот і молодець Що, добре яблочко, так? Да? Да. Хороший був. А нам місцевий житель подарив, так не буду говорити, хто вже ж, ім'я не буду називати. Може, може він і сам не захопить. Звісно, велика вдячність йому за це. Ми ж хотіли одразу його з'їсти, а потім він став як, як наш талісман. Бублік наоборот, коли обстріли починаються, виходить, виходить і дивиться, що робиться. Він Вже в нас скільки? Ну, Місяць живий, мабуть. так от лісма. По окончанню цих всіх розкладів повернемо, мабуть. Як тіле буде там ходити, дитям дядько. Продовження буде обов'язково. А закінчити можна все. Найголовніше, щоб поступила команда. Ми готові. Бовлік сам буде на танк бігти. Я думаю, зможу встановити навіть танк. З таких перемірів було вже багато, я думаю, що це буде точно таке. Гуманитарные конвои, так называемые, продолжают идти из России. То есть, ну, я не думаю, что это перемирие закончится миром. Некоторые люди нас поддерживают. 50 на 50. Раньше, говорят, были 100% сепаратистские села. Но сейчас люди уже начинают понимать, к чему приводит это все. Республики, так называемые. То есть людям они ничего не несут хорошего. Потихоньку мнение меняется. но все-таки много еще тех, кто хочет играет на чувствах людей. И люди как верят, что мы плохие. Да блин, даже если что вдруг чего мы сюда заскакиваем, гусачок туда заскакивает, тут валяется, и кто куда, и кто по норам. Ось тут, ну от це вже обсипалось. То, що бахнуло там, ну, днів 8 назад. А там бахнуло. Бахнуло. І буржуйку придумали, як було по 27 градусів. Тобто протаплювали. Муха ось стоїть. Одна тут, одна зверху. От удові її скакує якщо що. Сам прийшов, просто прийшов, по дорозі прийшов. Що-шов, прийшов, і залишився, далі не пішов. Коли в не кричить, пряче в бліндаж, теж з хлопцями сидіти. Від нас до кордону буквально вісім кілометрів. Ось і на протязі цього, цього перемир'я, так званої тиші, постійно ми відчували, як працює груба важка артилерія. Тобто це і міномети, які не 80-ка, а десь 120-ка також граду. І як не дивно, це все мимо нас, на Сталінград, на Паву. Ось. Затища відносно от нашого ангела, ви знаєте, воно зіграло трошки негативну роль. Чому? Тому що люди розслабились. Всі надіються на щось ліпше, затища, перемиря. а Знаете, такая ситуация, расслабляться не пути Путин, путь. Путь. Мы на мы Путин, мы Путин, умри. Так что, попросим, чтобы ангел сюда, что мы туда уже не ехали, Добрый да? День. Добрый день. Вот Добрый. это наша Все. Вон. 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 Это то у сработала.